Продолжаю возведение каркаса декоративного камина. Коротко расскажу для себя на память об устройстве каркаса. Каркас сделан с такими поперечинами. Усилен от диагонального смещения. Вот такая ферма была сделана. То есть такие диагональные распорки. Здесь сам очаг сделан такими штучками. Здесь в середине встроены такие деревянные доски, так сказать, для того, чтобы, если придется над камином вешать какой-то декор, чтобы не запариваться с гипсокартоном, просто присверлить вот это помещение. То есть это место вот так занимает. Ну и в принципе все. Я сейчас и здесь у меня стоит планка для крепления портала. То есть портал будет на этой высоте. Это у меня по центру, по-моему, 950 миллиметров. Сейчас, потому что это потом все скроется, не видно будет. Да, по центру 950 миллиметров. Чтобы потом мне знать, за что крепиться, что это я сейчас все закрою гипсокартоном, и в принципе все. Перейду к шпаклевке. Закончил возведение декоративного камина. Заштукатурил его. Сейчас готовлю стены к обоям. В частности, потолочный плинтус приклеиваю. Буду убирать все новогодние декорации, которые здесь существовали. На этой стене у меня под плинтус сделана для придания толщины гипсокартоновая такая полоса, потому что эта стена будет отделываться декоративным кирпичом, и кирпич имеет кое-какую толщину. И поэтому, чтобы не закрывать этой толщиной плинтус, было принято решение плинтус выдвинуть немножко сюда. Таким образом он не будет прятаться за кирпич, а кирпич пойдет в толщину этого слоя. И сейчас так по периметру я здесь пущу этот потолочный плинтус. Плинтус широкий, 80 миллиметров, поэтому для того, чтобы выдержать один уровень, у меня прочерчена сразу полоса, отстрелена лазеркой. И в принципе все получится примерно как у меня сделано здесь в коридоре. То есть вот такой получится плинтус. Так же будет и в зале. Пока продолжаю работать.